свитер купил, ну, теплый для того, чтобы... Окей. Вместо кортежа из лимузинов теплые вещи чужим детям, что называется, решили поделиться счастьем. Эта молодая пара Залкар и Айджамал вчера стали законными мужем и женой. Казалось бы, грандиозное событие в жизни каждого, кто решается связать себя узами брака. Только вот отпраздновать свое решение молодые люди захотели достаточно своеобразно. Мы вчера поженились и вот решили сегодня обрадовать детей своим, ну, хоть маленьким, но полезным решением. Много ресторанов, много тойхана. Из-за чего это? Из-за много тратим на той, да? Ну, у нас еще там многие есть, у которых нету денег, у которых семья. Ну, решили мы все поделиться со своим счастьем. Променять мечту о белом платье и нескольких сотнях гостей на помощь детям Айджамал согласилась, не раздумывая. А сегодня признается, что еще больше полюбила будущего супруга, когда тот предложил заняться благотворительностью. Когда мы обсуждали нашу свадьбу, Залкар предложил вместо свадебных гуляний помочь детям. И я поддержала это решение. Мы провели бракосочетание по кыргызским обычаям. Не стали арендовывать ресторан, дорогие машины, приглашать ведущих и артистов. Мы и без этого счастливы. А от того, что сделали для кого-то, пусть маленькое, но доброе дело, кажется, стали еще счастливее. Как говорится, чужих детей не бывает. Хочется помочь каждому, но пока насколько хватило возможности. Эти вещи, кажется, самое меньшее из того, что хотели бы Залкар и Айджамал сделать для детей. Но для каждого из ребят свитера и носочки, которые пара им подарила, на самом деле значат гораздо больше, чем просто новая теплая одежда. Вся эта акция добра вовсе даже не про материальное. Молодоженам удалось подарить этим семьям главное – настоящее душевное тепло. Вчера позвонили вечером, собираемся это мероприятие, пожалуйста, приходите. Мы узнали от этого и пришли. Мы вообще их не знаем. Вот первый раз видим. Сейчас 30 детишек, у них внутри какой-то хороший интерес появляется. Потому что они будущее нашего Кыргызстана, будущего нашего страны. И они, мне кажется, они тоже повторяют это мероприятие. На раздаче подарков добрые дела, которые решили совершить Залкар и Айджамал на деньги, сэкономленные со свадебного гуляния, не закончились. Вместе с детками, которым только что помогли, ребята разбили самый настоящий маленький сквер. Здесь, на пересечении улиц Фрунзе и Абдрахманова, появились 30 саженцев берез. Ровно столько, сколько детей, которым они сегодня помогли. Говорят, что каждый мужчина в своей жизни должен обязательно посадить дерево, построить дом и вырастить сына. У ребят осталось дело за малым. Тенденция отказываться от расточительства и вместо пышных торжеств оказывать помощь нуждающимся стала закладываться в стране не так давно. Несколько лет назад молодожены из Таласской области одними из первых совершили такой поступок. Тогда молодая пара заявила, что хочет разделить свое счастье со всеми, а не только близкими родственниками. И также приняла решение подарить 30 детям теплую одежду. Инициативу буквально через несколько месяцев поддержали и несколько других пар новобрачных из Бишкека и из Аша. Обе новые семьи собрали для десятков детей все необходимое к школе. Сабина Дамаскина, Александр Симонов, НТС.